Так, прошу вибачення. Пане Олександре, користуючись нагодою на те, що ви згадували. Я, я питаю організацію, мама 76, я речі, голова організації. Пане Олександре, ви згадували сьогодні про очищення всіх областей України від непридатних пастицидів. На рахунок цього в мене є такі два запитання. Перше в них чи... Проводили натурні обсерди в полікій області, області реальної кількості сети, чи це були дані, які базувалися ще на реальність статистиці, тобто наскільки дійсно ми можемо говорити достовірно про повний виріс цих пестицидів? І друге запитання, знову ж таки, Ну, не секрет, що ще в Донецькі часи деякі недопростолі власники все-таки покидали все пециди і в яри, в балки, щоб не вести якоїсь персональної відповідальності. Чи є у ну, стратегія, як знаходити такі території, можливо, за до допомогою місцевого населення? Спасибо за вопрос. Очень такой больной вопрос, я бы хотел сказать. Я очень благодаря этому вопросу хотел бы поблагодарить вашу организацию, прежде всего, за разработку инструкции по инвентаризации. Потому что эта инструкция отличная. Мы эту инструкцию опубликовали на нашем сайте и э, всем областям, разослали областям, в которых местные органы самоуправления э, проводили данную э, работу. Э, проводили они на основании инструкции или проводили они на основании, э, подавали нам данные на основании уже существующих, э, это покажет уничтожение, то есть вывод. Потому что мы э, выделяем денежные средства и организуем данную работу только на основании информации, поданной от местных органов самоуправления и общественных организаций с областей. То есть так называемый запрос. В этом запросе они определяют объем пестицидов и просят количество денег, которые им необходимы для того, чтобы провести данные работы. Данные, значит, почему проводился тендер на базе Министерства экологии? В связи с тем, чтобы... Это, это проводилось в связи с тем, чтобы узаконить вопрос вывоза с территории Украины с последующим уничтожением данных пестицидов. То есть отход, так называемое транскордонное перемещение отходов с нашей территории на территорию другого государства уничтожения, согласно Байденской конвенции. А, что касается непригодных пестицидов, то я хотел бы сказать, что с момента развала Советского Союза, а вы знаете, что в тот момент, когда на колхозы получали пестициды, они очень многие выходили из э, использования, из-за пыли были запрещены использовать. использованию, тем не менее заводы их производили, заводы не могли остановиться сразу, и эти пестициды использовали, мы уже поступали в похоже, которые сформировались потом, как в ангарах, так и, как вы сказали, выбрасывались в балке и завидуют. В экологии были созданы комиссии э, на местах, которые вошли как из сельских советов, так и районных областных и прочее. Эти комиссии э, путем проверки территорий, путем опроса э, определили количество и места замикания отходов. Э, и эту информацию передали нам министерство. Эта информация на сегодняшний день оформлена в общем. И, э, согласно вот этой информации, произошло э, рассмотрение запросов, э, которые приходят с и выделение денег в Украине. Вот это такие какие Конечно, к сожалению, я хотел бы ответить, что прошло много времени, и природа сама постаралась о том, чтобы те грехи человека, которые есть, она постаралась сама это сгладить. То есть где-то это заросло лесом, где-то значит э, стоками было выбрано, э, ушло в грунтовые воды и прочее. Но тем не менее загрязнение остается. Мы сейчас уменьшаем тело этого загрязнения, путем вывоза Також е, вивозу пестицидів. Це дуже добра справа Міністерство екології і на цей їх запланували за коштів. Але в нас е, таке питання від е, екологічної громадськості, е, чому під час е, прийняття рішення про вивіз пестицидів е, з нашої області чи можливо інших областей. швидкого оперативного втручання і можливо було б більше користі і колишній безпеки, наприклад, для п'яти чи семи районів, а не ну, вивозу з одного складу, який був більш-менш безпечний. Це перше питання. І друге, також нашу громадськість хвилює питання ситуації, які знаходяться зараз в Міністерстві екології. про его подачу долю, и органы на местах управления находятся в том состоянии, когда не визначена доля министерства, не визначена и статус И тут это дает возможность людям, которые работают в органах контроля за станом и находящихся в этом чувствовать себя в этом задачу. И, снова таки, и... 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 Якщо буде це від нас залежати, то я думаю, треба знімати питання, щоб не відбувалося впорядкування структурних підрозділів на місцях до органів обласних адміністрацій, тому що це перетворить знову ж таки органи контролю в Кишенкові чи підневільних чиновників, які не зможуть, як зараз, нормально, чесно відстоювати інтереси. Спасибо за хотел бы сразу начать с того, что э, все э, проблемные вопросы, которые исходят от общественных организаций, э, на самом деле вызвало очень серьезный контроль. И э, то, что э, происходило чисто техническое выполнение вывоза пестицидов сначала со складов, а потом уже с Чисто техническое исполнение, это относится к СИГУ, так как воды которая получила получил после проделанной работы за это деньги. Видимо, для того, чтобы ну, значит, это связано, может быть, с транспортными развертками, может, с каким-то другим вопросом. Я не, не готов об этом говорить. Что касается второго вопроса, то да, действительно, есть проблема в том, что на сегодняшний день... Те органы, которые являлись органами министерства, а ими являлись инспекция экологии Украины и управление экологией Украины. На сегодняшний день управление по инициативе местных органов, в том числе обл. администрации, в законодательном порядке передаются под юрисдикцию областей, то есть управления, те, которые обладают согласовательными функциями. Как в составе И э, на сегодняшний день обрабатываются варианты работы э, контроля с инспекцией. И варианты согласовательные обрабатываются с управлением, но уже не напрямую, а через областные администрации. То есть через губернатор. Потому что губернатор, отвечающий за свою область, должен владеть э, как согласовательными моментами, либо выдачи лимитов, например, Согласование выбросового атмосфера спущено на места. Я не вижу в этом особой трагедии, потому что данный вопрос, в принципе, рассматривался давно. Еще раз повторяю, инициатором этого вопроса Министерства не являются. Вот, но тем не менее, если значит, вопрос стоит о...